Так, всем здравствуйте. Вот такой у нас сегодня у костерка. Как оно здесь. Я сначала жарил вот эту колбаску на она немножко под это, да, на таком магните. Сначала на железячках жарил, чтобы она потверже стала, потому что ее оденешь на палку, она как бы, как сказать, вон она, кстати, лопнула. Как классно кипит, да? Вообще круто. Вот. Потом она вот затвердела, я решил уже все-таки снять, потому что она там что-то как-то уже падать начала. Так, ну, у нас сегодня у костерка немножко необычный. Я объясню почему. Потому что у нас есть вот такая палатка. Кстати, смотрите, что мне сегодня подарили. Это чай прямо из Китая. Там какой-то он, насколько я понял, с какими-то смесями, там с сахаром, что-то говорит, там какие-то пакетики. Да, между прочим, я должен похвалиться, а это, кстати, белое пиво, авторское, пшеничное. Ну, оно, кстати, более-менее у нас вот ее делают, ее можно, скажем так, оно похоже, по крайней мере, на белое пиво американское. Вот, ну, топор, конечно, нужен. Я сейчас пошел там поковырял этот, как его, бревно, которое там лежит. Там, кстати, парочка какая-то пришла. Как я понял, мужик с женщиной. Ой, такая суперская звездная ночь. Такой мягкий, теплый ветер. Я прям удивлен, честно говоря. Я просто удивлен, насколько теплый, мягкий ветер вот сейчас идет с моря. Потому что когда я пришел, скажем так, как-то было немножко попрохладнее, я еще искупался. Так, по поводу подарка, который вот этот чай, его мне подарил сам профессор, доктор юридических наук, так что это не просто подарок, он его привез прямо из Китая. И вот самому мне, то есть сам профессор, не самому мне, а сам профессор, понимаете, подарок этот ценен именно этим. А еще в прошлом году я, здесь, когда мы купались, я нашел ложку под водой загнутую, И, профессор ее разогнул. И теперь, когда я ее показываю всем, я говорю, знаете, вот эту ложку разогнул доктор юридических наук. Ой, как хорошо. Так, маленькая история. Я, как обычно. Ну, то есть я встретил профессора, как все поняли. Он там стоял мирно, что-то слушал эту музыку. И, и он пошел со мной. Ну, там вот пришлось зайти за этим. Потом мы пошли купаться. И, проблема была в том, что надо было ставить палатку, уже было темно. И здесь начались, как обычно, приключения. Ну, я повелся, не смог. Профессор сказал, пошли за подарком. Пошли за подарком, хотя можно было не идти вообще там. Уже и так там я не успевал все это сделать. Давай купаться. Хотя я понимал, что потом будет труднее все. Ну и что, а почему он начал так полосить этим? Почему он так полосит? Как там, дифракция или чего? Надо же, протер линзы, стало лучше снимать. Вот в чем была проблема.
В итоге я пришел, когда уже совсем все начало темнеть, и такой, что делать. Я эту палатку уже несколько лет вообще не ставил. То есть я ее пользовался, редко мне американец оставил. И такой, я сейчас ее покажу, кстати. И вот, короче, ковырял, поставил эту сначала. Там, оказывается, внутренняя палатка сначала ставится, вот это вот. Ладно, ее более-менее быстро поставил еще в темноте, там, ну, с телефоном, со смартфоном. А потом давай вертел, как ее надевать, короче, долго вертел, но в итоге вроде бы разобрался. Там вроде бы не хватает вот этих штучек, крюков. То есть, ну, в принципе, осилил, к счастью, эту палатку. Она, правда, раздувается. Там как-то бы ее еще подприжать, что ли. Ну, в принципе, пока стоит, пока, слава богу. Потом по свету будем разбираться, в конце концов. Ну, вроде бы стоит правильно так-то, что сверху накинуто. В принципе, закреплена верхняя. Так что вот так вот все у нас происходит. Да, я там вот в чем фишка вообще, вот пиво, не пиво, я почему купил пиво с собой? Очень простая причина. Дело в том, что ну, либо ты будешь делать чай какой-то, разогревать, но надо было котелок еще искать. Я уже и так там опаздывал. Короче, с котелком я не разобрался. Ну, в итоге я... Кстати, сейчас я вам покажу фишку. Смотрите, как здесь просто офигенно светится Новосибирск. Я 100 лет уже не ночевал. Это, короче, дамба, вот это вот. Дамба, и за ней вот эта дорога длинная. Вот. Ну, и там ГЭС еще будет. И шлюзы там, да, есть. Там же они, недалеко от ГЭС. В общем, что я могу сказать? Короче, да, то есть надо все-таки как-то выбираться. И сегодня, ну, может быть, одна из самых теплых ночей. Ой, может быть, последняя теплая ночь. Я так посмотрел по прогнозу погоды, 18 градусов. И такой, ну, честно говоря, здесь прям тепло, прям от моря идет тепло. И это очень ценно, и это очень круто, на самом-то деле. Поэтому я не жалею, что я сюда пришел. Я справился со всеми трудностями. У меня есть пиво. Да, про пиво я не дорассказал. В самом деле пиво очень классная вещь, потому что ты можешь вот пивом запивать, скажем так, еду без приготовления чая. По-хорошему, конечно, было бы еще прикольнее этот чай приготовить. Если так ветки шевелятся рядом, они освещаются костром. Реально как будто кто-то подходит. Но у меня топор есть, это, ну, блин, понимаете, до него еще добежать надо. Так что, ну, как-то вот так. Так вот, алкоголизмом, но пиво в самом деле очень классная вещь. Вот в таком в маленьком походе, где там, ну, у меня есть еще, конечно, квас там, причем свой домашний, но он, там одна такая емкость, не такая, может быть, литр, и все. А так вот, ну, пиво выпил и нормально. Особенно, допустим, с такой... Ну, то есть, я вот с одной банки не пьянею, не опьянел, ничего, и как бы очень хорошо и нормально. Конечно, пить нельзя вот в местах, скажем так. Я имею в виду пьянеть, потому что здесь придет кто-нибудь, ты не будешь готов. Поэтому, ладно, ну, я еще немножко все-таки хочу сказать мои маленькие соображения. Я здесь все это рассказывал, вообще это все по сути посвящено моему сегодняшнему
ночному пребыванию. Очень прям звезды здесь так классно. И жаль, что я один, конечно, ну так все получилось, как обычно, спонтанно вынашивал, занашивал, собрался, все-таки пошел, забрал эту пенку из, ну, мат вот этот вот, мейт, с работы, с универа, и, короче, зачистил телефон, память. Ну, то есть, я не знаю, все у нас столько таких операций раскладывается, вот реально, вот этот тайм-менеджмент, ну, что за фигня, то есть, столько времени вот на всю мелочевку всякую, на подготовку, это пипец какой-то, честно говоря. Или я такой не собранный, или что. Ой, ну хотелось бы, конечно, да, чем-то более важным заниматься, честно говоря. Ну да ладно. Немножко все-таки про СВО хочу сказать. Процессы-то идут. Нам, кстати, колбаска-то уже готова. Фактически. То есть надо посмотреть. Вот она как бы вот так вот выглядит. В самом деле очень вкусно. Вкусно, ням-ням. Сейчас буду кушать. Ой, она вон там прям подгорела. Ой-ой-ой. Сейчас буду подчищать и потом кушать. Так что так, все, ее уже снимаем с костра, пусть она остывает. Вот, дровишки мы немножко закидываем, остатки. В общем, немножко про СВО какие-то соображения я скажу. Вот там вот посмотреть, что происходит. Сейчас немножко фронты встали. То есть север вроде бы встал, его критикует Подоляка, говорит, что там они не очень хорошо умеют воевать. Как бы, хотя вроде бы уже там все поняли, как надо воевать в этой войне. Ну, все имеется в виду наши части. Там нашли какие-то методы, там какие-то подкопы делают, там под часом яр, там какой-то снова новость была, я правда не прочитал, там какой-то туннель снова сделали, это какое-то вообще ноу-хау, подземная война. Вот я не знаю, во Второй мировой такое делали или нет, у нас уже как минимум 2 точно делали подкопа, и там заходили в тыл, то есть это вообще какая-то жесть. То есть это Россия, это Россия. То есть русские всегда бойцы могли... То есть почему мы бьем врага? Потому что у нас есть и полководцы. При необходимости, конечно же, вот очищается вот наша армия от этой всей слизи, которая была кабинетная и так далее, которая делила финансы. Там сколько уже было про это написано. Сейчас, кстати, посадки до сих пор идут. Посадки идут, причем связаны с распределением средств Минобороны. И, ребят, это очень круто, понимаете? Потому что в итоге может выстроиться более-менее какая-то эффективная система закупок, распределения средств и так далее. И, соответственно, армия будет сильнее, страна будет сильнее, жить будем лучше. Потому что, ну, понятно. Ну и, соответственно, у меня вот какая идея. Ну, там на Покровском направлении вроде какой-то прорыв пошел. Это вот одно направление, скажем так, на Запорожском затишье. У меня такое ощущение, что там все-таки, ну, как бы прорыв-то идет на Покровском направлении, конечно, его нельзя сбрасывать со счетов. То есть там получается, скажем так. А в других местах у меня такое ощущение, вот, например, Подоляка критикует север, это где Харьковское направление, но, как сказать, возможно, там как раз собирается какой-то кулак, решение просто ждут, как решение примут, и там начнется удар какой-то, наступление. Там вот один блогер считал, короче, говорит, если будут наступать такими же темпами, как сейчас, то там через 10 лет займут территорию ДНР, там
всех вот этих территорий присоединенных. И то есть как бы, ну, опять же, надо смотреть, чем занимается наша армия, наше руководство. То есть, насколько я понимаю, цель не стоит вот в таком постепенном захвате. Там предполагается, что будет какой-то другой этап. Вообще предполагается, что разрушение инфраструктуры, ну, уничтожение живой силы, перемалывание противника. А потом, во-первых, укреплений уже таких не будет, которые сейчас там выстраивались там, с 2014 года. Во-вторых, опять же, может помощь с Запада прекратиться, может начаться переговорный процесс. То есть надо понимать, что общая стратегия руководства России не состоит в захвате Украины, там, в уничтожении Украины. Она состоит в том, чтобы она приняла вот эти условия, которые были выданы. Денацификация, теперь уже надо отдать наши территории, которые там всенародно перешли под контроль России. И вот как бы к этому все идет. Вот вся логика того, что там происходит, она как раз, вот я ее вижу именно в этом. Поэтому идет такое планомерное, постепенное, скажем так, откусывание новых территорий, про какие-то прорывы в разных местах, там урожайная, Работино, там, что там было, Очеретино, прорыв очень такой интересный. Это Харьковское направление открылось. То есть работа идет, уничтожение инфраструктуры на Украине тоже идет. Ну, то есть я просто не согласен немножко с блогером, наверное, то есть вопрос не в том, что там не умеют воевать, хотя, может быть, он лучше это знает, но я думаю, в общем, все идет к тому, что все-таки российская армия побеждает, как это, ну, как бы, кто бы как бы и не хотел, но так оно и есть. И ладно, что, много наговорил, как у меня начинается литься, и вот оно, лейся песня. Так, все, я тогда заканчиваю свои спичи, вынимаю из печи. И все, давайте всем удачи, хорошего окончания лета, здоровья. Там, кстати, хотел немножко про ретроградный Меркурий. Очень интересный был пост в Дзене. Он интересен тем, что, ну, а с одной стороны это астрология, с другой стороны там очень интересные вещи просто говорится в этих астрологиях иногда. Ну, то есть опытными астрологами. Вот прям почитать интересно. Они прям немножко могут вдохновить на тебя, скажем так, на какой-то путь истинный наставить. Поэтому, ладно, ну, возможно, про это потом. Ну, все, всем спокойной ночи. Сегодня все еще 6 августа 2024 года, завтра уже будет 7 августа.